І гість нашої студії Семен Семенченко, народний депутат України. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Отже, скажіть, будь ласка, от ця інформація, ми щойно побачили, чи дійсно вона відповідає дійсності, що взагалі з гуманітарною допомогою відбувається? І що літом, коли Батин Донбас освободив Лисичанськ, ми бачили хранилище російської гуманітарної допомоги, яке збирали. и от разных политических партий, я помню, там от ЛДПР Тушенка была, и от разных городов. Видно, что там и простые граждане участвовали в сборе. Гражданам, обычным жителям не досталось ничего. Мы раздавали эту гуманитарную помощь еще около месяца. Лекарства было очень большое количество, и жители говорили, что им не достается ничего. Та же самая история происходит и сейчас. То есть, если так разворовывается российская гуманитарная помощь, то что говорить о нашей? Сейчас очень важно, чтобы все выдачи проходили под именно присмотром, под контролем международных организаций. Необходимо поднимать постоянно этот вопрос, чтобы и ОБСЕ, и комиссариат ООН по правам беженцев это все контролировал и поднимал этот вопрос в СМИ, освещал в случае выявления вот таких вот фактов. Это были в том числе и требования, которые мы предъявляли к гуманитарному конвою Рената Ахметова. І сейчас ми раді, що наші усі остались не остались без вніпання. До конвої. Розкажіть, до речі, будь ласка, от про цю ситуацію з затримкою гуманітарного конвою, кому здається, знайшли цигарки, горілку. Якщо не помиляюся. значить, по гуманітарному конвою, Значить, основне требування було випустити наших пленних. Люди, які знаходяться на передовій, задають резонні питання. про роль регионалов партии региона в этом конфликте, про роль Рената Ахметова. И они, может быть, ошибочно, но делают знак равенства между этой помощью и кормлением боевиков. Как вы видите, пленных выпустили. Частично, но выпустили. Мы будем продолжать бороться за то, чтобы все ребята были на свободе. Второе, мы потребовали, чтобы все было оформлено не на торговую сеть «Брусничка», а на благотворительный фонд. Мы потребовали, чтобы были доказательства раздачи это простых граждан. Чтобы взяли именно международные благотворительные организации все это под контроль и международные гуманитарные миссии. И мы потребовали, чтобы государство Украины, именно государство, а не Деды Морозы пасхальные, оказывали помощь своим гражданам. И уже гуманитарные конвои пошли государственные под Северодонецк. И та ситуация, когда боевики не пускают наши конвои, а пускают в конвои фонда Рената Ахметова, требует и немедленного расследования, и привлечения внимания мирового сообщества. И мы рады, что этот процесс пошел. Будемо і далі продовжувати таку лінію. Што а касати? чи зараз чи зараз когось, чи гуманітарка якась затримана? Є чи все спокійно? Батаріон Донбас зараз блокують поставки в так називаємо ЛНР Цигарок. Разных алкогольных напитков, контрабанду угля. Кстати, будет сразу после Нового года у нас заседание Комитета по безопасности и обороны и комитета по борьбе с коррупцией. Будем рассматривать, почему на наших шахтах тонны сотни тонн угля скопились, их не вывозят на нашей территории, а мы закупаем это у боевиков. Потому что вот эти разговоры о том, что мы будем закупать только при условии, что деньги пойдут на выплату. Шахтерам, ну це смешно. Як ми проконтролюємо вот этих дремових, які деньги присвоїть себе? Поэтому здесь нужно наводити порядок, нужно прекратить финансирование терроризма і нужно не забувати о том, що государство должно заботиться о своих гражданах. Государство, а не аутсорсинг разным фондам. Добре, скажіть тоді, як дійсно от ми частково говорили про це, як можна прослідкувати, щоб гуманітарна допомога дійсно дійшла до рук тих, хто її потребує найбільше. Прежде всего необходимо составить списки. Вы вот в вашей информационной программе показывали, что оказывается не 800 тысяч перемещенных лиц, а 800 тысяч выехало, а потом очень многие приехали обратно. Очень важно понимать, сколько у нас там людей, которые требуют помощи. Я против того, чтобы гуманитарная помощь оказывалась здоровым мужикам. Мужики должны идти в армию, защищать страну. Но я за то, чтобы женщины, за то, чтобы старики, больные люди, дети нашу помощь получали. Для этого нужно знать, кому. И, во-вторых, есть стандарты гуманитарной международной помощи, когда четко фиксируется, кому производится выдача, есть видео доказательства, привлекаются представители международных организаций, которые каждый случай будут поднимать в прессе, не будут давать это замалчивать. Вот как это делал фонд Рената Ахметова. То же самое должно делать и государство. Это очень важно. Пытание, которое, наверное, цикавить каждого украинца, чи зустрянемо Новый рік без вогню и обстрелов? Ну, я думаю, что за Новый год гарантировать нельзя, потому что целью боевиков является в том числе и психологическое давление на наше государство. Но очень важно понимать, что сейчас нельзя ложиться под Россию. Сейчас нельзя говорить о том, что мы сдаем все позиции, что не существует военного решения. Сейчас, когда новый Майдан зреет в России, когда мы видим, что экономика России лихорадит, поднимается освободительное движение, сейчас нужно бороться с коррупцией, привлекать международную помощь и а, в том числе укреплять свою обороноспособность. Если мы сейчас не сдадим наши позиции, есть все шансы, что в следующем году наступит мир. И это наша конечная цель. Это очень важно. А насколько действительно это перемирие, про которое все говорят, в наступном году реально? Я не верю российскому руководству. Оно показывала что э, верить ему невозможно вспомним тот же Вайс, когда расстреливали людей поверивших на всякие зеленые коридоры я не верю террористам это вооруженные бандиты я верю в силу украины я верю в то что дипломатическими усилиями усилиями нашей армии мы действительно поставим перед правительством россии вопрос что слишком дорого и слишком опасно продолжать эту войну это возможно нужно чтобы все вместе сейчас все ветви власти гражданские активисты работали как один механизм это абсолютно реально А чи можна говорити про те, що, наприклад, на кордоні з Україною і Росією є якісь нарощування військової так. сили? Там зараз йде формування, в тому числі лінійних полків, так називаємо ЛНР ДНР. Тобто, якщо ми бачимо, що для російського общества очень болезнена цена поряд, це війни, тобто более п'яти тисяч человек погибло кадрових воєнних Росії, і там уже действительно многие бунтів відбувається, то Как пушечное мясо используются террористы ЛНР-ДНР. И, и сейчас именно там создается кадровая армия, так называемая, 16 лет уже приземной возраст, поэтому происходит наращивание сил, происходит вооружение. И я скажу, что несмотря на усиливающуюся нашу мощь, Россия и террористы усиливаются гораздо быстрее. Для этого у них больше есть финансовая помощь и э, вот эти бесплатные человеческие ресурсы, которые они абсолютно не дорожат. А какая у них тактика, до речи, будет вот в наступном году, как вы думаете? Я думаю, что будет тактика, прежде всего, диверсионных групп, прежде всего, угрозы террористических актов очень высока. Я думаю, что они будут пытаться изменить настроение общества через, информацион... через информационную кампанию, через использование э, вот этих тысяч ботов, которые, для которых у них целые есть там комнаты и помещения в России, использовать пятую колонну нашу и использовать то, что мы не были готовы к информационной войне. Мы жили в мире, мы думали, что это действительно братский народ. Поэтому сейчас Россия будет стараться получить, победить политически через оппозиционный блок, через изменение людей, через усталость людей. Все устали. Ну я думаю, що ми гораздо швидше победим, и наступить мир, якщо ми зараз будемо помнить, що ми защищаем свою землю, що російська армія не непобедима армія, і що правда на нашій стороні. А як ви думаєте, взагалі оця економічна криза, яка зараз а, відбувається в Росії, якимось чином вона вплине на допомогу бойовикам, які знаходяться на нашій? Я думаю, да, но необходимо четко показывать, что мы готовы защищать свою землю, что мы готовы, мы не отступим, мы не будем, скажем так, поддаваться этому давлению, то есть чтобы не было в этом никаких сомнений. Конечно же, это повлияет на помощь, потому что проблем в российском обществе становится все больше, и вплоть до того, что действительно на финансирование чеченских террористов скоро может не хватить денег, и вот эти 20 тысяч боевиков Кадырова, они могут выступить угрозой самому Кремлю, я думаю. До речи, как вы думаете, вот про акцию протесту, которая сегодня была у Москве, а че можно говорить, это про начало конца режима Путина? Это очень, это очень серьезный фактор. Я скажу честно, я не являюсь поклонником Навального после его известной фразы о том, что Крым российский, как был, так и останется. Но я думаю, что это уже звоночек. Нестя на всю эту ложь и пропаганду люди начинают просыпаться, и вот эти крики "Слава Украине", "Крым не наш" это уже показатель, что они связывают справедливость и борьбу нашу за независимость одной цепью. Очень важно сейчас было бы, например, поддержать и выйти на Майдан людям, поддержать вот эту борьбу просыпающейся российского народа против негодяев и фашистов в их руководстве. Сам я, к сожалению, не могу этого сделать. Я сегодня вечером уезжаю в батальон Донбасс в Луганской области, буду там праздновать Новый год вместе с ребятами, но думаю, что можно было бы выйти и их поддержать на Майдан. В новогоднюю ночь это мало реально, но я думаю, это не последняя акция. А, а, скажите, вот вы стали народным депутатом, чи вы что Майдан на самом деле не только в центре столицы и в многих местах Украины, но все же таки и в свідомості простых украинцев, вот, в середине? Конечно. Мало того, что и волонтеры, и добровольцы – это то движение, которое не было Кремлем предусмотрено, это прямое следствие Майдана, это то, что положило конец планам Путина в отношении Украины, и дальше все пошло уже по-другому. Информационная кампания, кампания лжи Жи и клевіты против патриотов тоже не обставили никого следа, потому что люди изменились. Україна действительно это не Росія. Именно то, що правда в на нашей стране, що люди просипаються, що общество консолидируется, это ті фактори, которые говорят, что мы победим, і у нас є большой шанс, что в следующем году в стране будет мир. Я вам дякую за те, що приділили час наступаючим вас новим роком и перемоги на масі. Добре, дякую. нагадаю гість нашої студії Семен Семеншенко, народний депутат України.